жрать хочет, но ленивится его даже находить. Он лапкой берет паштет и близок. А может тебя ложку выдать? Если ты уже плавно кушаешь. Ты скотиняка. Ну это пиздец, а не кот. Дед на лапу не сжает в натуре. Не стыдно. Осталось только вилкой научиться есть, да? Вот так лапами уже едим. Или такие ленивые, или жирные кабаны мне стали, что впадло морду вот это наклонить. Восемь с половиной туша. Собак некоторых рогат. Кушай, не буду отвлекать. В YouTube попадешь.